Мы начинаем свою трансляцию с города Львова. Мы в Макдональдсе. Да, наконец-то я в Макдональдсе. Спустя год. Сегодня уже второй раз. Это не последний. Это только начало. Хочешь кому-нибудь привет передать? Да, хочу передать привет своему любимому Крыму. Всем своим друзьям, маму, быстрее приезжай. Я думаю, что Короче, всем своим друзьям. Хочу передать привет, а не снимают, Потому что Все? Да, наверное. Что там делаешь вообще? Снимаю. Не ври. А нормальный? Да. не мутный? О, наводится автофокус. Автофокусировка. Тест видео. <laughs> Все на, перу. на перу. Давай красиво. Что ты скажешь. А что мне сказать? А также передаю всем привет в Крыму. Очень скучаю. Я даже песочек попросил, попросил привезти с моря. <laughs> Славу тем, кто участвовал при этом в сборе песка. Почему так мало поездил? Я две будет. Очень приятно. Кусочек земли своей с собой всегда ношу. И ну, тепло, я слышал, у вас снег идет. у нас тут солнышко. Покажи в окно. Посвети мне. Ну Они меня съедят. В общем, да. Всем привет. всем скучаю. Не знаю, когда приеду, потому что... Потому что, не знаю, потому что... Потому что закрыли границу. Да. Да. <свят> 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 Косел. <свят> <ты так> <свят> вот на улице солнышко. Это Макдональдс. Конечно, небольшой, как в Симферополе, Но все же Макдональдс. Но зато здесь он не один. Все. Да. Не мутно, точно. Четко. Все, все, нормально. все, давайте. Еще будет видео, мы еще скинем.